24 марта 2012 года по улице Херсонской, в районе улицы Альпова, было совершено ДТП, в результате которого пострадал водитель мопеда, который двигался в сторону города со стороны города Рженикидзе. Значит, следственно, определенная группа выехала на место, а также сотрудники ГАИ. Было установлено тот факт, действительно, что было, на самом деле было ДТП. Значит, пострадавший был госпитализирован в первую гор больницу и 31 числа в вечернее время суток он скончался от полученных телесных повреждений в результате ДТП. По данному факту было возбуждено сразу же уголовное дело по статье 286 части 3 Уголовного кодекса Украины. Проводилось досудебное следствие, однако по вчерашний день лицо, которое совершило преступление, было не установлено, так как оно скрылось сразу же после совершения ДТП с места происшествия. Значит, вчера, благодаря, можно сказать, быстрой реагированию и быстрой работе сотрудников ГАИ а также лунного розыска, было раскрыто данное преступление. Данное ДТП совершил мужчина 59 лет, житель Никопольского района, всю жизнь проработал в районе на полях ранее несудимый, характеризуется по месту жительства положительно. Семьянин имеет двоих детей, двоих сыновей. Что могло произвести к столкновению именно такому механизму ДТП, это, естественно, будет установлено в ходе экспертизы. Это будет назначена автотехническая экспертиза которая будет проводиться в НИКЦ города нью И следователями следственного управления будет принято по, после ее проведения будет принято окончательное решение по уголовному делу. Также было установлено о том, что водитель мопеда, который двигался в сторону города, находился в состоянии алкогольного опьянения. В каком находился состоянии водителя автомобиля на момент совершения ДТП, следственно будет установлено. Скрылся с места ДТП, так как не думал о том, что как и он поясняет, естественно, не думал о том, что э, полученное телесное повреждение довольно серьезное. Э, и сразу же подъехал он увидел, как подъехала скорая, э, которая проезжала мимо. Подъехала скорая и оказывала первую медицинскую помощь э, потерпевшему. Значит, э, сейчас проводятся неотложные все следственные действия, после чего уголовное дело э, будет направлено в следственное управление для дальнейшего расследования и принятия решения по данному факту. Почему следственное управление? Потому что данная категория уголовных дел, а именно ДТП со смертельным исходом, согласно распоряжению министра внутренних дел, данная категория следуется следователем следственного управления.